One eternity later. Итак, несмотря на сложную обстановку в мире, спустя недели 3 мне все же пришла вот эта красота. Да, на этом канале обычно технику не рассматриваем, максимум крутые издания игр, но все бывает в первый раз, да и вещица определенно очень красивая. Во всяком случае, на фото она была таковой. Коробка офигенного розового цвета с надписями и наклейками, которые могут навести на мысль о стране производителя. И хоть особо вскрывать нечего, но традицию нарушать не будем. У коробки очень приятная текстура. Не хоть шла посылка в плотном пакете, некоторых повреждений избежать все-таки не удалось. Что поделать, но и не критично. Отложим главное и посмотрим на дополнительные аксессуары. Начнем вот с такой интересной штуки. По форме она схожа со знаком тельца, плюс год быка, но совпадение чисто случайное. О назначении этой штуки расскажу немного позже. И, конечно же, инструкция, написанная на всем нам понятном китайском. Внутри, на нескольких страницах, какая-то информация. В частности, можно заметить, что кнопка FN в сочетании с рядом кнопок вроде бы что-то делает в играх разных жанров. Отдельно отмечу Лигу Легенд. Что конкретно еще там написано, за неимением знаний даже предположить не посмею. Для расшифровки нужно либо использовать Google Translate, либо попросить друга, знающего язык. Нет, как-нибудь без тебя справлюсь. Ой, он пропал, какая же... А впрочем... И пора бы уже перейти к основному блюду. Офигенный, нереально офигенный дизайн кнопок под пишущую машинку и окрас под тюбики губной помады. Как можно заметить, здесь изображена только английская раскладка, так как этот девайс для продажи в моей стране не был предназначен. Ножки, которые в перчатках я поддеть, конечно же, не смогу. Не нужно объяснять, зачем они, полагаю. Хотя я настолько привык к ненаклонному положению клавиатуры, что использовать их не стану. Материал верхней крышки, часть из-за которого она такая тяжелая, металл. А вот кнопки уже обычные, пластиковые. Что у нас с проводом? Провод у нас длинный, в оплетке, приятен на ощупь. Штекер USB. И, как можно видеть, по не синему цвету, это USB 2, а не 3. Также провод имеет вот такую особенность – ферритовый фильтр, который используется для подавления высокочастотных помех в электрических цепях. И это моя первая механическая клавиатура.
Для сравнения, вот моя прежняя мембранная. Пора уже вернуться к этому тельцу. Я инструкцию не читал по понятным причинам, но как я могу судить, предназначена эта вещь для аккуратного отсоединения кнопок, что обнажает переключатель Cherry MX Blue. Ну и да, это клавиатура с подсветкой. Так как я часто сижу за компом, в темноте мне это пригодится. Теперь, если мы отсоединим кнопку, перед нами откроется работающий светодиод. Пардон, если картинка рябит, частота камеры и мерцания не совпали. Еще у нас тут есть такой элемент управления. Вращая барабан, можно делать подсветку более яркой или тусклой. Режимов подсветки больше десятка, в дефолтном после нажатия на кнопку свет гаснет и затем плавно разгорается. А отсутствие русских обозначений кнопок мне не мешает, так как я уже 20 лет за компом. Вслепую не печатаю, но попадаю по нужную кнопку в 99 случаях из 100. Режимы подсветки переключаются нажатием на барабан, как на стик DualShock, например. У разных режимов могут быть, а могут и не быть, особые эффекты при нажатии клавиш. Все десятки я показывать не буду, ограничусь лишь несколькими интересными. Индикаторы NAM, CAPS и скролл-логов, конечно, тоже подсвечиваются. А еще при съемке CAPS почему-то отказался гаснуть. Но использую я режим постоянного свечения с гаснущими при нажатиями кнопками. Мог поставить, чтобы они горели всегда, но так прикольнее. Единственное что, то ли со временем, то ли дефект, но светодиод кнопки V при настройке максимальной яркости светится тусклее. На уровнях с 1 по 3 яркость растет, а на 4 и 5 уменьшается. Это не критично и особо не важно, но немного обидно. Ладно. Барабан и индикаторы лог имеют еще кое-какую функцию. Начнем с барабана. Под ним есть два светодиода, и если горят оба, то вращением мы настраиваем яркость. Но, если мы на этот барабан нажмем и подержим, светодиоды погаснут. Тогда индикаторы, которые являются кнопкой, будут делать то, что на них нарисовано. Включать, ставить на паузу и переключать треки или видео в браузере. А барабан будет менять громкость в операционной системе. Вот такой красотой я теперь пользуюсь, освещая темноту и нарушая тишину, негромко клацая. Очень кайфовая вещь и довольно уникальная на наших просторах. А на этом у меня все. Большое спасибо, что были со мной. До скорой встречи.